Всім привіт! Мене звати Івана і я команди Малий ринок з міста Запоріжжя. Ми раді вас вітати на нашому каналі, де показуємо, як живе, чим дихає та як тренується команда, яка щойно почала свій шлях у вищій лізі Запорізької області з міні-футболу. Поїхали! Сьогодні у нас понеділок. Перше тренування. Перед ой, після... Піска, після вихідних приїхав наш гравець. Підійно. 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 -підійно. Всі, всім привіт. З минулого туру і з самого початку нашої заснування нашої команди розпочали тренування нашому гравцю новому. Старому пояснюють, як робити вправи. Зараз буде туторіал від капітана нашої команди. Але, але все, все проходить не дуже гарно, як хотілося б. Трошки підзамахався. Очень вражение. Я yeah, очень <laughs> тяжко, я понял. Ты вообще радовался. Даже тяжко. <laughs> Нет, просто тяжело для первого. Долго такого не было. Поэтому тяжело. Ну ничего, будем дальше продолжать и привыкать. Далее будем уже ниже. Ага, да. <laughs> Первое касание, бьем поворот. Поехали. И сюда идем, быстрее давайте соберем и отваливаемся, то есть прокат, передача, качнул, сбежал, пробил. Я сейчас гоня. Да, да. как ты бегаешь блин, по стадиону вот так и выглядываешь из-за спины защитника и поднимаешь руку, будто тебе мяч был, можно с дрона скинуть. Сюда, Сейчас я посчитаю, сколько людей, блядь. И давай, и давай, блядь. Держи, четыре. Да, можно, да? Играем. Я буду говорить. Два, одно, касание. Буду говорить. Говори. Все поле играет. Подбор сколько? Играем. На своей. Все поле играем, Ой, ладно, ладно. Ой, какой Ой, раз. Раз. Тренер трошечку в шоке.

Вот почему нельзя плохать и слушать тренера.

такой вот отзыв о тренировке у нас. Что ты же Женю спиной обнимаешь? Ну как, как его по-серьезному встречать? Первого, почему за второго? Как это необъяснимо? Не Убегай! Двигай! Ты недовольный. Что-то хватит. что ты не рад? Я нет. Я думала, что ты хотел бы.

Тренировка просто бешеная. Там есть слова, что вы устали, ноги отказывают нормально как раз. Да? Как раз все. все Я уже восстановил. Да. Точнее, вы собираетесь быть в воскресенье на кроссе? А можно это без консоры? Я напишу. А что -то кросса точно нет. Ваня можно. Капитан команды, как вы на это смотрите? В ни разу не ходил Я ходил, только не это в этом сезоне Я ходил, только не с вами Наша команда обожает вам здоровья И перемог в этом уроке. Так, Лаки, ну рассказывать Начинается Как твоя Эра. ртуха? Кто? Также угу. Молодец, как же плохо твоя прошла. Все хорошо. Готов к, к игре? Да? Да? все делать? Точно. Да. Да. Тут лиц, перед матчем. Сережа, да. поправьте. Спасибо. <laughs> а вот именинник наш. Сегодня да. вот, вот, да, говорит, минимум три банки забьет. Да. Возьмешь да. его? Да. Так вот, да, Дмитрий. Дмитрий. Чабанян. Да. Чабанян? Дмитрий. Да. Дмитрий. Да. Дмитрий. Какие у вас прогнозы на игру? Время. Сегодня мы выиграем. Сегодня мы выиграем. Влад, какие у, у вас, какие, у вас, прогнозы на игру? А, только победа. Прогнозы на игру. На эту? Я думаю, выиграет колесо центр. <laughs> нет, не на нашу. Без комментариев. мы выиграем. Блин, 4-2. 4-2. ваши прогнозы на эту игру? Дуже цікавий матч. Віримо в наших хлопців. Молодь, молодь нашої команди. Перспективна, як завжди. Ага, 13 го номера немає. Капітана. Уявляєте? А, Уявляє а, Запізнюю, а де Запізнюється щось. Ну, це взагалі непорядок. От бачите, мене немає одразу. Ну, картавий зараз у нас на завжди. Здравствуйте. Здравствуйте. Удачи. Здравствуйте. <laughs> Здравствуйте. Удачи. Что вы думаете, как думаете, как будет Прогнозы игры? Прогноз игры. да. Игра, мне кажется, будет такая сложная. Но наши не будут уступать. Не хочу про это думать. Наши победят. На досвиде, на досвиде. Капитанская повязка не на плече. Я к вашей самой Хорошо, что я приехал. А, назовите, пожалуйста, свою причину опоздания. Причину остановки. Я думаю, все все понимают. А Знаешь, что дней? мы договорились? Ну, короче, кто опаздывает, да. на сколько минут... Сколько, сколько литров ты... покупать, как думаешь, Димон? Только сколько челноков на тренировках. Ну да. так, пацаны, вы со мной будете их бегать? 15-10. Да? А, я только опоздавший. А, так, смотри, я, кстати, еще на 19 секунд даже раньше пришел. В нет! Але це ще не кінець. Вже сьогодні стартує довгоочікуваний розіграш, умови якого ви зможете знайти на нашій інстаграм-сторінці. Будемо раді бачити вашу активність. Просто переходьте за посиланням в описі під цим відео і забирайте свій бажаний приз. А на цьому завершується наш перший влоговий тиждень. Сподіваємось, вас зацікавило життя нашої команди. Тож чекаємо вас в наступних влогах, де покажемо більш детальне життя команди і за межами футбольного поля. Залишай свою реакцію під відео, і так ми будемо знати, що ви чекаєте на продовження. До зустрічі!